по-прежнему во все стороны потоку, который обрушивается на нас и несет нас с собой. Нельзя жить всем, что он несет. Нельзя предаваться этому бесконечному хаосу содержания. Надо выбирать. Тот, кто попытается сделать это, тот растратит и погубит себя. Бешеная жизнь, безумные картинки. И карусель из дней несется без заминки. Мелькают краски дня, сливаясь в черно-белых. От них болят глаза и плачет тело бедное. Туман и пелену вдыхаю больно, сильно. Под куполом небес я так мала, бессильна. Надо выбирать. Надо отказываться от очень многого ради сравнительно немногого. И этим немногим надо ценить, хранить, беречь, строить и совершенствовать. И этим строить свою личность. Вот такой главной выбирающей силой на свете и является любовь. Это она приемлет, превосходит, прилепляется, ценит, бережет, домогается и хранит верность. Любовь – это великий дар увидеть в жизни самое лучшее, избрать его и жить им. Нет, нам нельзя без любви. Любить, молиться, петь – святое назначение души, тоскующей в изгнании своем, святого таинства земное притяжение, предчувствие и боль о чем-то неземном, предание о том, что было ясным, и упование того, что будет вновь, души настроены в созвучии с прекрасным. Три вечные струны – молитва, песнь, любовь. Счастлив, кому дано познать отраду вашу, кто чашу радости и горькой скорби чашу благословлял всегда с любовью и мольбой. И песни внутренней был арфой живой. Жизнь.